Лирическая стихотерапия. Авторское прочтение стихотворения. Я хочу тебя с рассветом в желтом ливне октября. Замороченное лето улетело вдаль не зря. Я хочу тебя на память, в чай осенний, в дикий мед, где камин рождает пламя, где любовь сжигает лед. Я хочу тебя под руку, тихим шагом до темна, снежных вихрей бросить скуку в цвет игристого вина. Я хочу тебя так жадно в новогодние огни, где в ночи для нас отрадно в Новый год любовь звонит. Я хочу тебя блаженно тропки мая теплый след, в поцелуях дерзновенно отпечатать слабость бед. Я хочу тебя под нежность, под жасминовую тишь, в спальне белой безмятежно созерцать, как тихо спишь. Я хочу тебя в июле, ветер сбившихся волос отнесет духов почули до путей твоих полос. Зайчик солнечный навеки сесть сегодня будет рад. Выбрал я тебя навеки, щурься в летний променад. Я хочу тебя, родная, в этом сила мудреца. Жизнь сезонная, портная, верой свяжет до венца. Сон закроет до рассвета дум моих пьянящий рой. Ты живешь под Богом где-то, возвращайся в мой покой.